Ford Transit 2002 года, Millennium. Открываешь стартер, реле щелкает, мотор не крутит. Дальше поступил как? Проверял предохранитель. Блин, замок забыл. Открыл замок, проверяю предохранители. Прошелся по всем предохранителям, вроде все четко. Дохожу до этого, а здесь лампочка горит тускло очень. И тут, и тут. Дошел до этого реле, снимаю реле, вижу, не контачит. Замена реле, питание появилось. Вот это реле отдельно что стоит, и вот эти два предохранителя, на них пропало питание. Смотрим, покрутит ли старт. Смотрим, открываем замок. И завелась машина. В первую очередь, она и может и на ходу у вас заглохнуть при такой проблеме, потому что глушилась на ходу.